большое. Ну, кому мы привет передавать будем? Да пускай они едят. Папе. Привет, папа. Вот, Привет, спасибо. папа. И мама. Спасибо Что, у вас мамы большое. нет, что ли? Они всегда папе передают привет из леса. Вот. Как вам лесная столовая? Расскажите, что вы тут кушаете? Вкусно вам? Да. Да? Самое вкусное, Софи. Что самое вкусное у тебя? Все вкусно. Самое вкусное у нее впереди, наверное, будет. Все вкусное. Все будет самое Так, вкусное это впереди. Ну как вам? Не холодно? Нет, не холодно. Девицы. Не холодно, красавицы. Юлины ножки отдельно сними. А где? Юль, покажи ножки. Ох, бедненькие ножки у нас. Чуть не промокли, но мы их вовремя. Это твои не надо, Да. ты уже все. Как вы камушки собирали, хорошо. Кате покажем, как вы обедали в лесу. Ну, наш нехитрый лесной обед. Что придумали, то придумали. Ну все, скажите пока-пока. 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 Ну все. И смеются.